Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Около Канады, и сегодня я хотела с вами поговорить о том, как пережить эмиграцию. За мной уже вот вторая эмиграция, которую я переживаю, точнее, уже достаточно нормально, спокойно пережила. Вот, это нелегко. Эмиграция может показаться для людей, которые никогда не выезжали из своей страны, чем-то, поехала и поехала, что-то такого. На самом деле, человек, переезжающий в другую страну, меняющий абсолютно все, испытывает огромный градиент чувств, эмоций, от вины до ненависти, от радости до боли. То есть, это на самом деле очень тяжелая тема, очень тяжелая ситуация, и она не для каждого. То есть люди, которые не готовы к этому или оказываются не готовы, часто, даже пытаясь эмигрировать, уезжают потом. То есть вот настолько даже не выдерживают и покидают вот эту вот ситуацию, из нее пытаются уйти и возвращаются обратно к себе домой. И это совершенно нормально. Я не могу сказать, что какие-то люди там молодцы, окей, остались, а другие типа слабаки уехали. Нет, вообще всегда говорю не об этом. Я говорю о том, как нам, людям, которые все же как бы еще держатся, да, все же еще в эмиграции, справиться с вот этими вот ситуациями, с вот этими вот проблемами, которые у нас есть у иммигрантов, и как облегчить себе жизнь. В целом, я говорю это по своему опыту. Я надеюсь, вы уже подписались на мой канал, потому что вскоре здесь будет очень много крутых видео. Они уже есть, но будет еще круче. Будет очень много подкастов, очень много всего крутого, разные полезные видео. Подписывайся на мой канал, ставь свой лайк. Ну и, конечно же, не оставляй комментарий, что ты думаешь о эмиграции. Эмигрировал ли ты? Или ты остался дома? Какие сложности у тебя были, с какими ты сталкивался и какие сумел решить? Пожалуйста, напиши, возможно, кому-то это будет полезно. 6-7 лет назад уже почти, я прожила там 6 лет, и вот на данный момент нахожусь в Канаде. И здесь тоже я испытывала вот эти вот, знаете, качели эмиграции, эмоциональные качели, из которых очень тяжело выйти, но это возможно. То есть нет ничего совершенно невозможного. Сейчас перейдем с вами на другую улочку. Смотрите, я сейчас вообще нахожусь на улицах Канады. У нас, как вы видите, очень холодно. У нас минус 10. Я в рукавичках, чтобы вы не волновались за мои руки. Вот. И в целом, вот именно, если говорить лично обо мне, этот холод являлся таким вот движком моей мини-депрессии в начале переезда. Потому что это было, правда, сложно. Я человек с Крыма, знаете, и в Крыму вообще достаточно тепло. Вот. И когда я приехала и такой стукнул минус 30, я такая... как будто бы типа не знала, что зима, да, в Канаде. Типа, к чему ты готовилась? Ну, в целом я сильно ни к чему не готовилась, я жила в Польше. И вот стукнула война, знаете, и все. И что там может быть готово? Я не хотела быть рядом, находиться рядом с войной. И хотела как можно дальше от этого уйти. Я думаю, что многие мигранты меня могут понять в этом плане. Потому что это страшно на самом деле. Вообще не хочется в такой ситуации жить. И тогда, честно говоря, вот у меня был самый первый этот удар эмоциональный. Когда ты понимаешь, что, жесть. Типа, я так хотел, я так мечтал, а сейчас приехал, и оно вот у меня все, а мне оно не нужно. И такое вот, знаете, эмоциональное опустошение. Ты живешь, я смотрю на дорожку, смотрите, какие широченные дороги. Я смотрю на дорожку и, знаешь, ты живешь, ты радуешься, должен радоваться тому, что ты достиг своей цели, что все, вот оно, то, о чем ты мечтал. А тут смотришь, и тебя вообще ни хрена не радует. Такое эмоциональное падение, такая дыра, из которой я, дорогие друзья, выходила год. Год. В 18 лет, и это было с 2-3 возвращениями домой, вот такими качелями, то туда, то сюда. Там не хочу, там не знаю, там не буду. И вот спустя где-то 1,5 года вот таких вот странных принятых решений, изучения языка, страхов, всего остального, я наконец-то приняла решение, что все, последний раз я еду в Польшу, и там уже пробую максимально оставаться и что-то делать со своей жизнью. И на данный момент, при этом переезде в Канаду, я тоже ощущала подобные чувства. Но
качели, как бы, то есть все во второй раз, знаете, во второй раз это все в сокращенном формате. Но в целом мои рекомендации, да, вот как человека, который уже эмигрировал несколько раз, может, кому-то будет интересно и полезно послушать. Потому что для этого есть интернет, чтобы мы с вами делились нашими знаниями, нашим опытом, вот, нашим багажом, так сказать, который мы несем за своими плечами. И вот то, что я для себя вынесла из этих 2 эмиграций, и что я буду делать на 3-й эмиграции, если эмигрирую, потому что я не закрываю для себя такие варианты, я советую от души не требовать от себя многого, во-первых. Потому что, когда мы эмигрируем, у нас и так голова, наш мозг с нейронами, которые сейчас выстраиваются с огромной силой и скоростью, те нейроны, которые спали все это время, пока мы ходили по нашим знакомым улицам и говорили на знакомом языке, если вы жили вообще в своем родном доме, они спали и отдыхали, эти нейроны. А сейчас они просыпаются, и голове нужно так работать сильно, что просто невозможно спокойно даже отдохнуть. И если вы еще себя дополнительно к тому, что вы и так трудитесь, не покладая сил, ваш мозг трудится каждый день, уже не говоря язык, новые улицы, новые люди, новые правила, новый дом, новый климат. То есть все это настолько тяжело и сложно для нашего мозга, что если вы еще будете дополнительно себя там корить и винить, и вот я ничего не успеваю, я неуспешный, я приехал, вот, не знаю, в Америку 3 дня назад, а у меня до сих пор еще нет таунхауса, который я купил, и, не знаю, Ламборгини. Вот я, конечно, вообще, я смотрю в Инстаграме, там все уже такие прям, охренеть, какие богатые, и вообще у них так все круто, а я какой-то вообще неудачник. Ну, я понимаю, это наша психика. Особенно подбавляет вот этого масла в огонь. На самом деле, этот же Инстаграм, который нам всегда говорит: о, посмотрите, какой я классный, там кто-то, какой-то мужчина или женщина, посмотрите, какая я успешная мать, у меня 3 детей, дом, я все успеваю, я никогда ни у кого не прошу помощи, а потом с дергающимся глазом хожу. Вот, ну, если, конечно, она говорит правду, да. Вот, поэтому это ничем хорошим не закончится, друзья. Бичеванием, злостью и сильной апатией. Она очень едкая. И на самом деле ничего хорошего она вам не даст. Смотрите, я прохожу мимо церкви. Вот здесь такие церкви интересные. Я не знаю, чья это церковь. Может быть, это баптистская церковь или чья-то еще. А здесь вокруг меня находятся уже домики. Частные домики. Прямо возле трассы. То есть, ну, так вот здесь интересно расположено. Вот, поэтому не гнобите себя, не унижайте себя, не говорите себе, что вы вот за эти 2 месяца, что живете в другой стране, ничего не достигли. Дайте себе время. Правда, нужно дать себе время, и достаточно много. Вообще лучше расслабиться, у вас и так много забот, вам нужно найти работу, вам нужно выучить язык. То есть, как бы, полностью на миллиарды % продуктивным, но в первый год, я думаю, вообще это быть не стоит. То есть нужно себя дать. Как бы такое вот намерение, да, когда вы едете. Я и так делаю много, я дам себе время, чтобы привыкнуть, я дам себе время, чтобы отдохнуть, и я сделаю все возможное, чтобы моя адаптация прошла успешно. То есть нужно не забывать о том, когда вы едете куда-то, не то, что это сразу вы должны там, понятно, вы должны себе найти работу и все остальное, но не забывайте про свое психическое состояние, если оно будет, но не забывайте про свое психическое состояние, если оно будет плохим, то тогда вряд ли вы сможете быть настолько продуктивным, насколько вы можете быть. Второе, что бы я хотела сказать относительно иммиграции, это, конечно же, общество. И это моя большая ошибка. Может быть, из-за того, что я являюсь интровертом, и может быть из-за того, что я не сильно общительный человек, или, может, не знаю, закомплексованный, хотя прям сильно я так аж не думаю. Но я не находила для себя общество. То есть, ну, может быть, в начале первой эмиграции, да, у меня там были уже друзья. Но вот в этой второй эмиграции, когда я уже приехала своей семьей, мне было очень тяжело найти для себя общество. То есть, во-первых, это и так тяжело, потому что, ну, как бы, ты в таком психическом состоянии не сильно хорошем. Плюс, например, у тебя ребенок,
и ты все время сидишь дома, постоянно за окном минус 30, машина у вас есть, но она, например, только в пользовании мужа, потому что он ездит на работу, и ты такой остаешься с коляской, с кучей снега и с, не знаю, с чем еще, ну, с вариантом выйти прогуляться 2 километра от дома, не больше. Вот это меня немножко вводило в депрессию, когда я сюда приехала. Но в целом, если вы находитесь в другой ситуации, с другим климатом, наверняка вам будет полегче. Но даже и с тем, что вам будет полегче, не забывайте, что общество, люди и то, с кем мы общаемся, очень сильно влияет на нашу жизнь. Если вы живете в Калгари и хотите себе крутую фотосессию индивидуальную, семейную, для своего ребенка или для своего бизнеса, я буду рада предоставить вам свои услуги, так как я являюсь фотографом. Можете написать мне в Instagram или на мою почту. Буду рада сотрудничеству. Примеры моих работ вы можете увидеть в моем Instagram. Очень хорошим вариантом является найти себе друзей. Да, это звучит так просто, но на самом деле, мне кажется, найти себе друзей во взрослом возрасте — это крайне сложный процесс. Крайне сложная процедура и процесс, и вообще все. Потому что, когда ты уже устоявшаяся личность какая-то, знаете, когда у тебя уже не так все гибко и пластично, подружиться с кем-то, с такой же устоявшейся личностью, на самом деле очень сложно. Только потому, что, тебе нужно принимать все эти минусы человека, все его какие-то желания, все его какие-то убеждения, которые тебе могут быть совершенно непонятны. С ним обсуждать, говорить. То есть, только если у тебя есть на это энергия и желание. Потому что настоящая, мне кажется, дружба строится на том, что ты искренен и говоришь честно, да. Но, во взрослой жизни мы сами прекрасно понимаем, что это тяжело. В общем, хотя бы компанию, я уже не говорю про друзей, хотя бы какую-то компанию нужно находить, таких же людей, как вы, или людей, которые здесь уже давно живут, если у вас есть такая возможность. И тогда жизнь облегчится на много-много раз, потому что вы уже чувствуете, что вы не совершенно одни. Конечно, если вы приехали там со своими родителями, родственниками и так далее, то это вообще замечательно. То есть совершенно вообще никаких проблем. Я думаю, что вы даже себя так одиноко чувствовать не будете. Но у нас ситуация была другая, и вот на данный момент, даже сейчас, я не сильно прям такой супер общительный человек, и для меня является сложностью найти себе какую-то большую компанию. То есть для кого-то это вообще не сложность, для меня это является сложностью. И поэтому, может, кто-то из вас тоже будет являться интровертом. Наверное, я интроверт, я не знаю, как понять. Вот, и может, это вам поможет. Боритесь с собой, говорите нужно. И правда, вот ты пообщаешься с человеком, и тебе уже становится легче. То есть, не то, что ты переносишь это, свое негативное настроение, нет, просто живое общение, нормальные отношения, да, он чем-то поделился, ты чем-то поделилась, и становится лучше. И третье, что я хотела бы сказать, потому что уже и так много наговорила, слишком длинное видео, занимайтесь какой-то активностью, пусть это не будет спорт, не знаю, как вот сейчас, например, я не сильно хочу бегать, хотя нужен, занимайтесь хотя бы хоть какой-то активностью, выходите гулять, двигайтесь. И вообще лучше ходите куда-то, не знаю, йога, медитация или что-то еще. Или просто хотя бы прогулки длинные, пешие. Потому что свежий воздух прочищает мозги. И когда вот вы все время дома, когда вы все время смотрите там свои экраны, листаете вот эту вот ленту, где там у всех шикарная жизнь и так далее, то это ты становишься еще для себя хуже. Угнобленный такой становишься, и это очень неприятно. То есть, старайтесь выходить на улицу, старайтесь дышать свежим воздухом, даже когда прям не хочется, на силу выходите и отдыхайте, смотря на природу, на то, что вас окружает, если у вас есть такая возможность. Потому что на самом деле очень сложно в запертом помещении, когда ты и так понимаешь, что ты так устал, у тебя все раздражает, тебя все бесит, у тебя полная апатия, прям как будто глоток свежего воздуха. Ненадолго, но все равно помогает освободиться от этих негативных эмоций и выйти от этого чувства такого неприятного, какой-то грусти постоянной, которая тебя держит. В общем так, дорогие друзья, надеюсь, что вам видео было полезным. Я, конечно, не иммигрант с 50-летним досвідченням, по-польски говорю, опытом, но я все же являюсь эмигрантом. И эмигрантом уже достаточно продолжительное время. И все вот эти вот штучки, дрючки, все эти боли я прожила на себе. И поэтому я
хотела с вами ими поделиться. Вот. Я надеюсь, кому-то, кто посмотрит это видео, это будет полезно, и вы сможете что-то вынести для себя. Напишите мне в комментариях, что вы об этом думаете. Были ли вы иммигрантом, и как проходила ваша иммиграция, и что лично вам помогло. Я думаю, что люди будут тоже читать комментарии и обязательно будут как бы для себя это брать, и, возможно, им тоже это может помочь. Так что спасибо вам большое. Оставляйте комментарии, подписывайтесь на мой канал, здесь будет очень много всего крутого, особенно предстоящий подкаст. Ребята, предстоящий подкаст — это просто бомба, взрыв. Так что подписывайтесь, не забывайте о лайках, мне будет очень приятно. Ну и до скорых встреч. Пока.